Друзья, всем привет! С вами Александр и Светлана. Привет! И вы на канале В поисках добра. Сегодня мы не удержались. Решили приехать погулять в лесок. Снежка, конечно, многовато. Вот нашли полянку такую. Сантиму, может, 5 местами. Там-то вообще при заходе сантимов 20. Конечно, дичь ходить в такую, да, погоду, такой снег. Ну, дома не сидится, хочется. Погулять, поискать что-нибудь. И вот зашли в лес. Снежочек такой идет. И у нас сигнальчик. Ровно 15. Да, 15. Не знаю, что это может быть. 14-15. Не знаю. Будем надеяться, что это не пулька, шмулька. Земля вообще отлично копается. Просто пух. Просто пух. Так, сигнал изменился. Стал 12. Так раз и в итоге это пробка. Либо проволока. Проволока, скорее всего. Да, вот она, по ходу дела. Нет, это не оно. Ага, шляпа. Это шляпа. Шляпа. Крышка от, раньше, можешь помнить, банка майонеза, по-моему, была, да? Или горчица. Ну, такая вот бябяка. Может, сгущенка. Ребята, у нас вообще сугробы. Ой. Что там, 29? Ну, что-то там такое. 25. Не знаю, что там дадут. Земля, кстати, копается очень хорошо. Саша говорит то, что вообще как бы она не замерзшая. Но то, что Квинокс, реально снег, мне кажется, не про это. Не пробивает, конечно, ту глубину, которую он без снега берет. 22, это значит. Ерундустик. Лизач. Пулька. Вот охотничья, салдеповская. Бумажная была обвертка. Нашли ножичек. Интересно, классно. Грибники потеряли. Да, Саш, грибники не ходят с такими кинжалами. Ну, а тут что это? Ну, наверное, где-то года 30-е, может, 40-е, плюс-минус. По херам. Такой зачетный нож. Ходим, пока монитосов нету. Всякая сопутка вот попадается, интересно. А еще что тебе попалась такая это Ну, острая? Закета. Типа першни какая-то фигня. Каванин старый. Так, друзья, свою прогулку мы закончили со Светланой. Снежок идет вообще прекрасный. Так сказать, хотелку свою отбили по копу. Монитосов, к сожалению, нету почему-то, не знаю, может быть из-за того, что снегу много или еще что-то в этом роде. Вот сопутки всякую мы нашли. Такой вот ножичек древний, стопудово. Вот, какая-то такая фигня.
Ну, видно, что кованина древняя причем. И заточка такая. Что они делали там в лесу, я не знаю. Ну, вроде как першня должна быть. Фиг его знает. Клинья под этот самый топор. И кучу гильз. Даже такая вот есть на кашечке. Ну и в общем как-то все так вот грустновато, конечно. Какая-то шпилька. Тоже древняя, походу, делает кусок медяхи. Вот такая у нас была покопушка. Ну все, друзья. Ставьте лайочки или дизлайочки, комментарии обязательно пишите. Вот. Ну всем удачи, здоровья и хороших сигналов под катушку. Всем пока. Пока-пока.